Привет, Лимп. Смотри-ка, кто это? Кто это? Кто это? Это Инесса. Скажи Лимпу привет. Боркнула буквально нехотя. И знаешь, что мы Лимп делаем? Никогда не угадай, что мы делаем. Мы Лимп играем в бильярд. Как можем. Инесса, поснимай Мы как можно, Я веду свой репортаж из бильярдного кафе у дяди сына. И мы играем в пильярд, Лим. Как можем, Инесса выиграла первую партию во многом, потому что я не умею играть в пильярд. Я играл в пильярд третий, наверное, или четвертый раз в жизни. Инесса, наверное, пятый или шестой, поэтому у него больше опыт. И теперь, Лим, я решил показать тебе этот момент, потому что сейчас два профессионала сойдутся в очередной схватке не на жизнь, а на смерть. Ты, ты, увидишь не абы что сейчас, ты увидишь, ты увидишь как легендарный старина Инмар Кей, как меня называют. Инмар Кей. Как он разбивает шары. А что а, ну, Чтобы, чтобы научить тебя немножко игре в бильярд, я тебе скажу свой главный, главный совет, который я усвоил. Лип, чтобы не происходило, всегда, каждый раз натирай вот этой штукой. Я не знаю, что это делает, но очевидно, что бог бильярда должен натирать этот

ты возможно как не профессионал не понимаешь на Инесса, покажи ему стол. Я ну, ты, уже возможно не как не профессионал нет вот сейчас как не профессионал ты не понимаешь но профессионалы как мы с Инессой видим что партия уже проиграна практически да уже видно что я начал с выигрышного хода лим... я начал с выигрышного хода лимп и дело сделано да Инесса может просто сдаваться сейчас и идти домой в общем лимп дай камеру более опытному человеку можешь тоже пару слов сказать лимпу когда сейчас краснота пройдет скажи пару слов лимпу Расскажи, кстати, не, ста... не ставай туда, там темно. Расскажи, зачем, зачем мы это все делаем? Зачем мы это все делаем? <связывая> Нет, ты знаешь, отойди туда, потому что тут темно. Нет, еще более туда и нас. Вот. Хорошо, ты красна... красная как пришельца. Расскажи, Лимпу, зачем мы это делаем? Наша цель сделать у нас богом бильярда. Ну, Что-то вроде того, чтобы она обыграла Тему, совсем не Бога бильярда. Да, но зачем тебе обыгрывать Тему? Когда мы поедем в Одессу. Да, Лим, у них спор, если Инесса выиграет у Тему через... Когда? Когда? Когда дата? 16 мая. 16 мая. Если 16 мая Инесса обыгрывает Тему, они едут в Одессу, я так понял, за счет Темы, да? Кстати, свет выключили сейчас на заднем фоне. Не паникуй. Не паникуй. Такое бывает в Москве, у нас совсем плохо. Главное, мы едем. А какой смысл ехать за твой счет, если ты выиграешь в бильярд? Ты и так можешь поехать. Просто так вообще никуда не выключить. Хотя бы. Ну правильно, в этом-то и суть спора, что Тема обещает, если он проиграет, поехать. Не, он считает, что он будет платить, я пока не Ну, да. И, Лимп, есть еще одно секретное условие спора, они пока не знают, но если кто-нибудь из них выигрывает в Одессу, с ними еду я за, тоже за счет Темы. Это секретное условие спора, такой мелкий шрифт. В общем, Лимп, давай. Пока.